Мої вітання усім глядачам в ефірі програма Позиція. І сьогодні ми обговорюємо ключові питання цього політичного тижня. У нашій студії екс-міністр соціальної політики, народний депутат України від фракції опозиційного блоку Наталія Королевська. Пані Наталію, вітаю вас! Вітаю вас! Певно, що головним питанням цього тижня є ухвалення змін до державного бюджету. Ніхто в нашій студії, зокрема, не називав його ідеальним частіше говорячи, він компромісний. Як ви характеризуєте головний кошторис на 15-й рік? Мы все прекрасно понимаем, тяжелая ситуация в экономике, сложнейшая ситуация в стране. Вы знаете, вот я задаю один вопрос. Почему жертвами этого кризиса выбрали сегодня самых незащищенных людей, самых нуждающихся людей и самых уважаемых людей в нашей стране? Почему решили забрать льготы, обложить налогами на пенсию, забрать последние помощи сегодня у ветеранов? у инвалидов, у чернобыльцев, у афганцев, у шахтеров, у учителей, у врачей, у детей. Почему ли решили за счет этих людей сегодня проводить реформы в стране? Вы считаете, что больше захищенные верства населения остались с тем, что у них и было раньше? Абсолютно. Я согласна. Со многим сегодня людям тяжело жить. Сегодня еле выживает бизнес, а много очень предприятий закрывается. Нет никакой поддержки для малого и среднего бизнеса. Но скажите, вот буквально на днях пришли тысячи шахтеров от Верховную Раду. Но ведь их требования очень справедливые. Что, что за вымоги? Я вышла к ним, мы давно очень дружим с шахтерами. Я сама родилась в шахтерской семье, У меня у отца 20 лет подземного стажа. И, конечно, как дует шахтера, и как один из авторов закона о престижности шахтерского труда, человек, который занимался и очень хорошо понимает угольную промышленность, я очень возмущена. Больше миллиарда гривен сегодня задолженность по заработной плате перед шахтерами. Такого не было с 96-го года. Ни одна власть, это аксиома была платить людям зарплату. Всем сегодня бюджетникам, государственным служащим, шахтерам, металлургам, химикам, сельскому хозяйству платить зарплату вовремя. Почему вы нашли на сегодня? А вы понимаете, в чем нонсенс ситуация? Вот сейчас покупают уголь, покупают уголь в ЮАР. у африканских шахтеров покупают уголь в России, у российских шахтеров, но при этом не покупают уголь у украинских шахтеров. То не дают вовремя вагоны, чтобы вывести уголь, то нет дизельки, чтобы поставить вовремя поезд, который отвезет эти вагоны с углем, то какие-то сбои постоянные с логистикой, но самое уникальное в этой ситуации, смотрите, уголь у африканских шахтеров покупают по цене приблизительно 3-3,5 тысячи гривен. Уголь у российских шахтеров покупают по цене 2,5-3 тысячи гривен, если пересчитать доллар цену. А уголь у украинских шахтеров покупают по цене 1200 гривен. Почему сегодня африканским шахтерам за уголь платят в три раза больше, чем платят нашим украинским шахтерам? Людям, которые каждый день свой патриотизм проявляют тем, что идут туда в шахту и обеспечивают энергетическую безопасность Украины. Чи то есть чи хтось то из власти, в частности, шахтерам, которые приезжали сюда с протест, протестом? Мы вчера встречались вместе с группой активистов, шахтеров, с председателем Верховной Рады. Мы благодарны очень Владимиру Борисовичу, что он и нашел время, и выслушал все, и разделил точку зрения, что, конечно, это несправедливо. Пообещал со своей стороны обратиться к премьер-министру, к президенту, чтобы этот вопрос был взят на контроль и как можно быстрее решен. Потому что нужно выплатить людям зарплату, и, конечно, нужно сегодня нашим шахтерам дать рыночную цену. Потому что государственную поддержку США забрали, впервые за все годы независимости на все шахты Украины поставили ноль государственной поддержки. Ладно, забрали. Ну так вы же дайте рыночную цену. За счет чего выживать сегодня предприятиям? А рыночную цену не дали. Ну и конечно, вот это уникальнейшая ситуация непрофессионализма. Какого-то, знаете, ненависти Людям труда сьогодні країні. Якщо говорити про бюджет е, і зміни до бюджету е, загалом, коли економіка напряму і в цілому залежить від кредиту МВФ, чи міг бути інший компроміс? Знаєте, обідно, що от сьогодні цей кредит, власть е, повністю жертвує своїми людьми, нашими простими українцями. І, звісно, компромісні варіанти є завжди. МВФ действует по алгоритму, то есть они всем приходят и предлагают одну, одно меню. Они пришли в Грецию, предложили одно меню, они пришли сегодня в Украину с этим же меню. И все зависит от уровня профессионализма власти, которая может аргументировать и доказать, что эти инструменты в нашей стране, с нашим уровнем доходов, они не сработают. Ну как можно? Вчера подняли тариф в три, чем-то раза а уже даже неважно в три с чем раза подняли, потому что у людей все равно не будет возможности заплатить за этот тариф. Сегодня у нас в стране более 10 миллионов пенсионеров получают пенсию меньше полутора тысяч гривен. У нас сегодня минимальная зарплата равняется 40 долларов. Мы уже меньше получаем зарплату, чем Лесота, Гамбия, Чад, меньше Бангладеша, Гана, Замбии получают люди в Украине. Поэтому, безусловно, вот с таким отношением нам и кредит МВФ, к сожалению, не поможет. Сегодня под этот кредит закладывают все. Закладывают то, что есть в Украине, закладывают то, что будет в Украине. И отдавать этот кредит будут не только наши дети, но еще и внуки и правнуки. Уже сегодня каждый человек, еще не получив кредит МВФ, уже должен 30 тысяч гривен по тем кредитам, которые набрали раньше. Каждый громадянин Украины. Да, то есть даже вот тот э, новорожденный, он уже должен. А если сейчас получат этот кредит, я считаю, что да, есть шанс. Шанс в чем, если этот кредит направить сегодня на восстановление экономики, на создание рабочих мест, на поддержку приоритетных отраслей, на кредитование компенсацию процентов для малого и среднего бизнеса? На поднятие социальных стандартов. Дайте людям нормальную минимальную пенсию. Дайте людям нормальную минимальную зарплату. Дайте сегодня людям возможность выжить. А это же ведь есть э, как народная инвестиция. Да? Когда у человека есть пенсия, есть нормальная зарплата, человек идет в магазин, покупает продукты питания, покупает какую-то одежду, эти деньги, с них берутся налоги, они возвращаются в экономику, и тогда страна начинает выживать. самое а продолжение что ц... сейчас получается? вашей реплики, нещодавно на заседании Верховной Рады вы заявили, что зменшення пенсии и зарплат парализует социально-экономическую сферу. Что вы понимаете э, под этим парализованием? Какие наследки? Ну, смотрите, как жертва сделали социальную сферу, да? Вели налог на пенсию, ну, это вообще уникальная ситуация, нигде в мире такого нет. Вот вдуматься, только сейчас общалась с чернобыльцами. Люди тоже, вот, чернобыльцы выходили в это, на этой неделе под Верховную Раду. Вот они говорят, я инвалид чернобылец. Я 80% справка э, медицинского учреждения потерял здоровье на аварии в Чернобыле. У меня пенсия сегодня половиной тысячи гривен. Да, это хорошая пенсия, но то, сколько этот человек тратит на лекарства, потеряв 80% здоровья, то на еду ему тоже И не під, о, те Да, принято. И сегодня с этой пенсии у человека забирают еще налог. Но разве это можно назвать справедливым? Следующий вопрос. Полностью лишили детей в нашей стране каких-либо прав и защиты. Если раньше были профсоюзные путевки, родители за 15% стоимости могли повезти ребенка отдохнуть. Были чернобыльские программы. Дети чернобыля могли поехать хоть раз в году, там раз в 5 лет они ездили не чаще, но хоть увидеть море раз в своей жизни, вообще узнать, как это море выглядит. То сегодня все эти программы полностью ликвидировали. А это о чем говорит? Что наши дети, они просто будут еще более нездоровыми, чем сейчас. И завтра будут еще больше тратить денег уже на их лечение, Але а, не в целом, на профилактику. В измененном бюджете найдется про номинальное минимальных пенсий и зарплат? Ну, их ривень залишается. Слава Богу, это. что у нас сегодня минимальная пенсия 949 гривен. По факту на декабрь месяц 2013 года хотя бы не уменьшена. Но в то же самое время работающим пенсионерам, сказали, будут платить только 85% пенсии. А почему сделали врагами народа государственных служащих? Вот для меня это вообще ну, вопиющая несправедливость. Что такое государственный служащий? Ладно, лишите министра всего, лишите всего депутата. Но почему человек, который работает в райадминистрации, в администрации в управлении социальной защиты, работает в департаменте, в министерстве. Ведь эти люди несут на себе колоссальнейшую ответственность. Да вот в аппарате Верховная рада, да девочки там работают круглосуточно. Почему этим людям сегодня сказали, вас вообще лишат всей пенсии, пока вы работаете. А ради чего они будут вообще работать? Да ту зарплату 1000-2000 гривен, которую им платят. Как прокормить семью? Поэтому вот, я понимаю, сложно, не могут дать дополнительно сложно не могут там э, привести э, каким-то рыночным стандартам сегодня пенсию и зарплату. Но какое вы имеете право забирать то, что есть сегодня у людей, то, что они уже заработали, это полностью противоречит Конституции. Поэтому мы на прошлой неделе обратились в Конституционный суд с требованием вернуть льготы, которые были отобраны антиконституционным методом у всех сегодня людей. Более миллиона человек под это попали. Сейчас мы уже готовим обращение в Конституционный суд и будем отменять вот эти абсолютно неадекватные меры, когда у работающего пенсионера хотят отобрать, ну уже по закону, если президент подпишет, будут отбирать пенсию с 1 апреля. А повышение пенсионного возраста и страхового стажа для женщин, для доярок, ну это додуматься, да ну, женщина, ну как, если никто не видел, как работает доярка, то пусть поедет, посмотрит. Это только красиво выглядит на бумаге. А в основном это женщины, у которых руки потом, они уже это жгуты, они не сгибаются. Это люди, которые уходят по льготному стажу на пенсию, потому что у них здоровье не позволяет больше работать. Которые работают под землей, которые работают у доминых печей. Химики, металлурги – Ні, решили сьогодні на этих людях Поясніть, Будь ласка, ваше комплексне бачення в умовах, коли все ж таки необхідно збалансувати і дохідну, і видаткову частину бюджету, і зменшити оцю залежність від соціальної складової, яким чином рухатися? От як зробити бюджет збалансованим? Очень правильно вопрос. Ну, перше то, що ми вже зарегістривали закони, это Мы требуем все-таки отменить налог на пенсию. Мы требуем проиндексировать пенсии хотя бы до минимального прожиточного уровня. И мы требуем, чтобы отменили вот эту изуитскую норму отбирать пенсию работающего пенсионера. Это задача номер один. Задача номер два. Где взять деньги? Вы правильно ставите вопрос. Вы знаете, принимали вчера бюджет. И я слушаю. 100 миллионов отдать на трамваи. 300 миллионов отдать там еще на дороги, там, 300 миллионов отдать на какие-то машины там, миллиард отправить туда. А ложиться на пунктом это, что я то люди? Я понимаю, я прекрасно понимаю. У нас миллиарды гривен заложены на капстрою. но Мы же знаем, что это самые коррупционные механизмы, которые есть в стране. Почему сегодня ресурс на коррупционные направления находится, а ресурс на минимальную пенсию, на минимальную заработную плату не находится? Да потому что, когда ты платишь... Пенсию ты уже к пенсионеру ну, не пойдешь, с него не потребуешь отдать часть обратно за то, что я заплатил. А вот когда выводишь деньги на капстрой, на какие-то э, троллейбусы, трамваи, конечно, нам они нужны. И никто не спорит, что дороги надо ремонтировать, и троллейбусы делать, и больницы строить, и школы э, сегодня э, оснащать. Это нужно делать, но не за счет цены здоровья и доведения до голодной смерти сегодня пенсионеров и самых незащищенных людей. Не за счет того, что не платить зарплаты шахтерам, учителям и врачам. И следующий вопрос, откуда? Ну вот зачем покупать уголь в ЮАР за сумасшедшие деньги? Когда у вас под ногами лежит украинский уголь, вы его не можете привести на тест, и вы не платите по этому заработную плату шахтерам. Но вы в три дорого покупаете там. И вы знаете, вот так вот по каждой статье. Мы подготовили комплексный законопроект, комплексную программу, где мы видим, за счет чего сегодня можно заработать в бюджет деньги. Это, конечно, поддержать малый и средний бизнес. Потому что без них сегодня во время кризиса выжить невозможно. И их нужно сегодня стимулировать. Это, конечно, поддержать наши основные отрасли. Не допустить сейчас потери промышленного потенциала нашей страны. Это фундамент нашей экономики. Но как мы видим, знаете, нет никакой реакции. Вот абсолютно. То есть есть вот то, что МВФ написали, у тех забрать, у тех отобрать, тем не доплатить. Они этим путем движется. А ведь ни одного комплексного закона, программы. Мы не увидели и не услышали в парламенте, чтобы он был презентован правительством либо коалицией Верховной Рады. И вот это обидно, потому что мы должны сегодня бороться и защищать наш внутренний рынок. Мы должны бороться и защищать нашего товаропроизводителя и сохранять, делать все, чтобы наших людей были здесь рабочие места. Тогда мы будем видеть свет в конце туннеля. И людям ну, по тем же социальным программам. Да, тяжело, да, плохо. Вы скажите, вот здесь мы на три месяца приостановим, да, но мы вам в конце года эту сумму сможем компенсировать за счет того, что мы получим дополнительный доход в бюджет. А сейчас что получается? У этих отобрать, этим не платить, у этих забрать. А что в ответ? И, конечно, когда человек сегодня просыпается утром, он не видит света в конце туннеля. Он видит навстречу несущийся поезд. И то, что мы требуем сегодня от правительства, то дайте понятный план действий. И мы готовы принимать участие. Мы готовы сегодня работать над тем, чтобы ну, как решить главную задачу. И она уже не э, вопрос э, рейтинга касается либо политических амбиций. Сегодня главная задача ⁇ это сохранить страну, это дать людям уверенность в завтрашнем дне, и это поднять социальный стандарт. В страні і раді найменш... задачі ми готові працювати. щодо найменш захищених верст населення. У вас є деякі ініціативи? От розкажіть про пропозицію переглянути процедуру формування споживчого кошуку. Ну ми знаємо у нас в країні С 2000 года уже 15 лет потребительская корзина не пересматривалась. Есть масса наработок. Мы, во-первых, принципиально новый подход предлагаем, а во-вторых, мы предлагаем, чтобы перед каждым принятием бюджета правительство пересматривало и утверждало новую потребительскую корзину. Ну вот, допустим, каждый месяц Министерство социальной политики рассчитывает прожиточный минимум по ценам предыдущего месяца и по старым формуле и даже по старой формуле сегодня минимальная пенсия должна быть 1224 гривны, а минимальная заработная плата 1611. То еще месяц эти разрахунки роблятся. Да, то есть они хотя бы поднимите на тот уровень, который тоже министерство у себя на сайте открыто публикует. Но вот на эти 300 гривен, но ну, это уже какой-то шаг и какая-то будет поддержка людям. Но к сожалению этого не происходит, поэтому мы настаиваем то, чтобы Інструменти, которыми сьогодні пользуется правительство, вони хоч трохи почали соответствовать реальності. Ви пропонували підвищити соцстандарти вже з 1 березня, я так розумію, ще до прийняття змін до бюджету. От сьогодні, коли ці зміни прийнято, ще є можливість внести зміни, Ще є можливість, що уряд почує, знайти якісь фінанси для цього і профінансувати? Ну, ми бачили с вами вчора робочий день Верховної Ради, да? особливо вечіром. Депутаты изучали спорт, то есть времени на спортзал не хватает, они решили личики бить прямо в зале Верховной Рады. Вот за это время можно было внести изменения в бюджет и изменить социальные стандарты. Это не мешает начинать каждое заседание парламента с того, чтобы адекватную политику социально-экономическую проводить. Я не раз общалась с министром социальной политики, и я понимаю его... Тот электрический стул, на котором он сидит, я была на этом месте, знаю, как это сложно и тяжело, но, знаете, социальная сфера, она всегда в оппозиции внутри самого правительства. То есть, если ты не добьешь, не дожмешь, не докажешь... Это сфера то сфера, потребует. Конечно. То, понятно, тебя будут финансировать по, последнему, по последней возможности. Ее сегодня нет. Так вот, нужно социальную сферу поставить первой. Первой. Сначала пенсии, зарплаты, долги по зарплатам, социальные помощи. И только после этого все остальное. А когда у нас хватает деньги, отправляется на ремонты дворцов, на изменение крыш, на машины для министров, это хватает денег. А на пенсии, на зарплату денег не хватает. Бюджет, если его грамотно сформулировать, он сегодня будет соответствовать Тому необхідному соціальному уровню, який нужен стране. ну для цього нужно не только чого говорить МВФ, а що відставити свою національну державну позицію, і тогда буде результат. Ще одне питання, яке я не можу вам не поставити з приводу тієї ситуації, яка чи не найбільше впливає на рівень життя звичайних громадян, це знецінення національної валюти. На кого ви покладаєте сьогодні відповідальність за таке стрімке її знецінення? І чи вважаєте ви, що цього тижня має все ж таки бути вирішено питання керівництва НБУ? Ну, мы понимаем, что, знаете, искать здесь одного виноватого, э, в принципе, ну, это не совсем профессионально. Ясно, что это комплекс недоработок, просчетов, отсутствия своевременной реакции, который привел к тому ужасу, который мы видели, когда вообще обвалилась гривна, и к тому курсу, который мы сегодня видим. Потому что санкции против одних стран вводят, а Экономические проблемы появляются у других стран. Какая-то странная да, ситуация получается. Поэтому я считаю, конечно, здесь вопрос должен рассматриваться комплексно. Это и Национальный банк, и правительство. Это комплексная ответственность, где нужно разобрать сначала ошибку, ликвидировать ошибку. И, конечно, тех людей, которые потеряли сегодня полностью доверие, которые ну, в глазах людей сегодня не вызывают уверенности и веру в то, что они смогут что-то изменить, конечно, безусловно, они должны, я бы сказала, самостоятельно подать в отставку. Это было бы, наверное, самым правильным шагом. И на завершение, очень коротко, вообще, в ситуацію, яка которая сегодня есть, возможно повернуть в какие-то адекватные межи, на вашу думку? Да. Я в этом уверена, что в нашей стране есть шанс выйти из этого кризиса и выйти действительно более сильными. І сформувати таку економічну політику, яка би защитила сьогодні кожного человека в нашій країні. Ми готові тут відсутність брати на себе. Ми готові це зробити, і ми знаємо, як це зробити. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що гостею студії була екс міністр соціальної політики, народний депутат України Наталія Королевська. Залишайтеся з парламентським і далі.